Всем привет, я Олег Гегельский, и это новый сезон One Blood. Смотрите этот ролик до конца, он будет очень интересным, и традиционно в конце мы разыграем очень нужные и полезные призы. И еще хорошая новость, нас теперь можно смотреть и слушать в телеграм-канале, ссылка на телеграм-канал внизу под этим роликом. Сегодня мы с вами рассмотрим нештатную ситуацию, когда вам по каким-то причинам не удалось засветло добраться до базового лагеря и нужно ночевать в полевых условиях, а у вас нету палатки и только легкий спальник. Мы сегодня будем строить бескаркасное снежное укрытие, которое я когда-то давно назвал снежанкой. Чем бескаркасное снежное укрытие снежанка очень выгодно отличается от остальных вариантов, это тем, что для нее не нужно никаких элементов каркаса. Нужен только снег. Его здесь больше, чем достаточно, и это укрытие можно поставить хоть в степи, хоть на льду. Критерий выбора места абсолютно не критичен. Нам просто нужно место, где много снега. Зимой у меня всегда с собой лавинная лопата. Это очень удобный инструмент для работы со снегом. Но если у вас ее не оказалось, сугроб для снежанки можно нагрести ногами и другими подручными средствами. Для того, чтобы мы в снежанке могли не только комфортно разместиться лежа, но и сидеть, высота снежанки должна быть примерно по плечо минимум, в идеале по макушку. Трамбовать и утаптывать снег не надо, за вас это сделает наука физика. Когда мы швыряем снег, при соударении снежинки смерзаются, и пока мы нагребем нужную нам кучу, внутри будет плотный снег, и я вам это покажу. Сугроб для снежанки готов примерно на 1/3, но тем не менее даже в этом сугробе уже можно прокопать нору, в которой температура, если ее закрыть снаружи, будет в пределах 0 градусов, независимо от того, какая температура минусовая снаружи. В этом и есть вся фишка строительства этого аварийного укрытия. Когда сугроб будет готов примерно на 2/3, нужно будет начинать формировать крутизну стенки. Формула простая. Чем круче боковые стенки, тем комфортнее будет внутренний объем. Для этого вот такими аккуратными движениями от основания подбрасываем снег наверх. Как говорится, дьявол кроется в деталях. Так что мы сейчас немного поговорим о нюансах. А именно, для того, чтобы у нас был вход в правильном месте и правильного размера, нам нужен будет наш рюкзак, потому что вход диктует рюкзак. Почему? Потому что когда мы пробьем вход, изнутри будем закрываться рюкзаком. Соответственно, если вход у нас будет здесь, снег мы будем набрасывать до высоты рюкзака. Итак, вход у нас в снежанку обозначен. И сейчас просто-напросто нужно будет убрать рюкзак и в этой точке начинать движение вглубь снежного массива.
Сейчас мы начинаем вынимать внутренний объем из сугроба. И этот снег мы тоже используем для того, чтобы увеличить размеры сугроба. Будем набрасывать наверх по бокам. Первый этап строительства снежанки, это нужно вдоль всей снежанки до противоположной стенки прокопать прямую траншею. Следующий этап будет расширение вверх сначала, потом в стороны. Сейчас копаем прямо. Сейчас наступает один из самых важных этапов в строительстве снежанки. Нужно проставить так называемые маркеры или маячки. Маркеры правильно устанавливаются по окружности всей снежанки на уровне пояса под прямым углом к стенке. Зачем это делается? Когда мы будем изнутри выбирать внутренний объем снега, дошел до маркера, значит все, остановился. До следующего маркера дошел, остановился. Так как же рассчитать правильно формулу толщины стенки? Соотношение очень простое. 2 к 1 температура к толщине стенки. 20 сантиметров стенки держат минус 10 мороза. 40 сантиметров стенки держат минус 20 градусов мороза. Ну что, ребята, OneBlood побеждает. Я сижу в большом, просторном, снежном, бескаркасном укрытии, попросту снежанка. Есть куда расставить локти, над головой еще 15 сантиметров свободного пространства. Осталось простелить лапничек, раскатать спальничек, пенопропиленовый коврик под него и закрыть вход рюкзаком. Температура здесь никогда не опустится ниже нуля, здесь будет 0. А если я еще поставлю, разожгу свечечки, 3-4 штучки, здесь будет выше нуля однозначно. Даже если снаружи будет выть метель и температура упадет минус 20, минус 30, меня это абсолютно не беспокоит. А сейчас важный момент. Я вам наглядно продемонстрирую разницу температур снаружи и внутри. Для этого мне нужен термометр. И на нем у нас минус 15. Ну что, вот я и дома. Обустроился, как видите, капитально. Сижу в спальничке. Здесь тепло. Температура около нуля, даже чуть выше. Свечечки горят. Со мной все в порядке. Очень часто можно услышать такой вопрос, а не задохнется ли здесь человек? Ответ. Если вы сидите, то вот этого объема воздуха в снежанке достаточно для того, чтобы свободно дышать сутки вообще без проблем, даже если очень плотно законопачен вход. Там в любом случае на входе будут небольшие щели и будет подсасываться кислород снаружи, так что на этот счет не волнуйтесь. Но если даже кто-то там сильно-сильно волнуется, можно где-то в боковой стеночке пробить сквозную дыру, в этом ничего страшного нету. Температура не упадет, а кислород будет подсасываться. Так что все нормально. Это лучшее жилье, которое можно построить из снега. Ну, лучше может быть только иглу. Но там нужны специальные знания. Там нужно быть, инженером или эскимосом. Алло? Привет. Слушай, у меня здесь обстоятельства очень круто изменились. Я, пожалуй, еще на сутки задержусь. Ладно? Все, давай. Пока. Ну что, пришло время определить победителя из ролика о выборе первого ружья. Так, вот наш ролик. Загружаем данные. В рандомайзере выбираем случайный комментарий.
И победителем становится Владимир Колос. Ну что, я могу только порадоваться за человека. Ему отправляется доберман-фонарь, который можно использовать как подствольный на охоте. Ну что ж, нужно разыграть еще и новые призы. И у нас сегодня складывающаяся лопата SOG. Очень полезный и нужный девайс для тех, кто путешествует. Для того, чтобы выиграть этот приз, нужно быть подписанным на наш YouTube канал, поставить лайк этому видео, а также написать в комментарии, какими укрытиями вы пользуетесь в зимнее время. И пусть ваш аккаунт будет открыт для того, чтобы мы могли с вами связаться. На всякий случай напоминаю, что у нас теперь есть еще и телеграм-канал. Можете присылать туда свои фото и видео укрытий, которые вы используете зимой. Лучшие из них мы опубликуем. Ну что, всем пока, увидимся на тропах.